1996 году самолет Boeing 767 Ethiopian Airlines летел из Аддис-Абебы в Найроби. Трое угонщиков ворвались в кабину и потребовали лететь в Австралию. Они думали, что самолет может облететь полмира без дозаправки. Командир, Хайли Мариам, пытался объяснить, топлива хватит максимум на 3 часа. Угонщики не поверили и запретили передавать сигналы бедствия. Через несколько часов топливо закончилось прямо над Индийским океаном, у Коморских островов. Пилот попытался посадить самолет на воду. Редчайший случай управляемого приводнения большого лайнера. Из 175 человек на борту выжило 50. Видео посадки, снятое туристами с пляжа, стало одним из самых изучаемых примеров поведения самолета без тяги. Этот случай до сих пор используют в обучении пилотов как пример хладнокровия и трагических последствий некомпетентности угонщиков.